начальнику вашему звоните на каком основании вы остановили нас больным на каком основании я спрашиваю на каком основании вы остановили скорую помощь на каком, вы помощь? Вы на каком вы основ... я врач бригады я старшая вы в бригаде на скорой помощи да. я старшая бригады я поздравляю. звоните начальнику вашему да. звоните, у нас по документам специализованным отлично да, допол. Завода. У, У, вас дедушка, У вас завода, переоборудованная меня. машина. У вас переоборудованная машина. Смотрите, техпаз. А Это вы, ты а не, а ори. Слышь, не ори! Слышишь, мне же с YouTube а все выложу! Начальнику вашему надо. Ты посмотри, ты, начальник. не надо начальник. ты посмотри, как ты со мной разговариваешь. Ты в правоохранительных я органах слышите, работаешь, как ты разговариваешь. Потому что ты на меня тыкаешь. Ты понял? Это ты тыкаешь? Пусть А где Пусть паспорт отдаст. А где паспорт отдаст. Понимаете, у нас операция в Мелитополе на два часа. Я понимаю. Так а в чем проблема? Какие? Нет проблем. Они не имеют права останавливать. Специализованная медичная Но допомога именно. предусматривает завода, а предусматривает маски. А у вас переоборудованная машина, да, поэтому да, у вас да. и есть да, такой дозвел. Да, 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 а нам да, он не нужен, да, потому да, что это завода машина. И Вы оденьте на нос, правильно одевайте маску. У меня все нормально. Вы не имеете права останавливать. Если больной умрет, вы будете виноваты. Вы поняли? меня? Да, я, знаю, я отвечаю за больного, не вы. Законы. Правильно, вы не знаете своих законов, ничего не знаете. ничего не знаете. Бессовестные такие. Бессовестные. На вас будут подавать жалобу и родственники, и больной. Понятно хорошо, вам? Хорошо. Звоните начальнику хорошо, своему. Я сказала, звоните своему начальнику. Потому что вы незаконно нас остановили, а незаконно и предъявляете требования. Без да, да, закона. У нас специализована медицинская допомога, потому что вы довели, понимаете? Кого? Да, вы довели. Во-первых, ты нормально разговаривай, а не плюйся, как ты мне сказал. Как ты мне сказал, что я плююсь? Да ты так разговаривал со мной. Имею право. Как ты со мной начал разговаривать, так и я имею право. Я в суд на тебя подам, ты понял? Бессовестный такой. Они сначала доводят, а потом говорят, это ты неадекватный. Показали свои документы сначала, кто вы такие. Повыше. Показали свои документы, да на каком основании не вы здесь стоите. Не на каком о, основании вы а стоите здесь вообще? А она, она, маску агент имеешь право. Маску оденьте. Вы представляете, это деньги? нормально да, вообще? Да, это да, вот так...